Добрый день, мы из Украины, и я рад приветствовать вас на своем канале. Как всегда, приглашаю подписаться, те, кто еще не подписан, и поставить лайк этому видео, если оно вам понравится, чтобы его могли увидеть как можно больше людей. Ну а мы с вами начинаем очередное видео по оперативной обстановке за прошедшие сутки. И сегодня у нас на календаре 10 февраля, киевское время, 19 часов. День отметился очень насыщенным, много событий. Буквально только вчера высказал предположение, что давно не было массированных ракетных ударов. И предположил, что следующая неделя может начаться с массированного удара, как сегодня этот удар произошел. Что ж, противник нанес очередной массированный ракетный удар по территории нашей страны. И с 21 часа 50 минут вчерашнего дня, мы же за сутки с вами берем подсчет, до 12 часов сегодняшнего дня, до полудня, было выпущено 71 крылатую ракету, это типа Х-101, Х-555, их было 43 воздушного базирования с самолетов Ту-95. И было выпущено 28 калибров из акватории Черного моря. Кстати, носители ракет «Калибр» выходили в открытое море сегодня рано утром. А также было использовано до 35 ракет комплекса С-300. Кроме этого, враг применил 7 ударных беспилотников типа «Шахед». Силами и средствами вооруженных сил Украины и других составляющих сил обороны уничтожено 61 крылатая ракета, 10, к сожалению, достигли своей цели. И 5 дронов из 7, 5 дронов типа «Шахед» тоже были уничтожены. 2 дрона, к сожалению, достигли своей цели. Авиационные ракетные атаки были осуществлены с применением самолетов стратегической авиации Ту-95, как я уже сказал, с акватории Каспийского моря и Волгодонска. И носителей крылатых ракет в акватории Черного моря. Удары ракетами комплекса С-300 были нанесены из Белгородской области и временно оккупированной территории Запорожской области, из района города Токмак. Последствия очередной российской ракетной атаки по состоянию на сейчас, то есть на момент записи этого видео. Хмельницкий, есть прилет, часть города без электроэнергии, могут быть перебои с водой. Львовская область, глава администрации анонсировал перебои со светом. О прилетах по региону официально не сообщалось, но были взрывы и работало ПВО. Харьков, удар по критической инфраструктуре, ранены 7 человек, могут быть перебои с водой и светом. Запорожье как минимум 2 прилета. Хотя за сегодняшнюю ночь в Запорожье было 17 прилетов. Это самая большая атака, которая была с начала массированного вторжения российских войск по городу Запорожье. Вот такая вот, что ж, скажу так, что не дождетесь. Не дождетесь, страна живет, страна борется, да, есть перебои теперь со светом, могут быть перебои с водой. Но, как я вот вчера говорил, там Польша готовит очередной пакет помощи именно в энергетической сфере. Страны Балтии, другие европейские страны. Так что все равно. И уже на подходе более серьезные комплексы противовоздушной обороны, такие как Мамба и такие как Патриот. Об этом мы сегодня еще будем с вами говорить. Ну а по оперативной обстановке за прошедшие сутки ситуация сложилась следующая. Противник продолжает сосредотачивать основные усилия на ведении наступательных действий на Купянском, Лиманском, Бахмутском, Авдеевском и Новопавловском направлениях. В районах Кременной, Бахмута, Авдеевки, Опытного, Марьинки и Угледара. Активно применяет оперативно-тактическую и армейскую авиацию для нанесения ударов по позициям наших войск.
Дистанционно, то есть не залетая за линию фронта, российская авиация наносит удары по нашим позициям. За прошедшие сутки подразделения сил обороны отразили атаки оккупантов в районах населенных пунктов Масютовка, Гринниковка Харьковской области, Стельмаховка и Диброво Луганской области, Федоровка, Красная Гора, Бахмут, Ивановская, Причистовка в Донецкой области. За прошедшие сутки противник нанес 52 авиационных удара, 2 из которых по гражданской инфраструктуре города Краматорск Донецкой области. Также оккупанты произвели 63 обстрела из реактивных систем залпового огня, в том числе по гражданской инфраструктуре Донецкой и Херсонской областей. Высокая остается угроза дальнейших российских авиационных и ракетных ударов по всей территории Украины. Надо отметить, сегодняшний день очень показательный в этом плане. Смотрите, они нам выматывают нервы с самого утра. Ладно, я понимаю, когда взлетают самолеты, реально наносят ракетный удар. Когда выходят носители, реально наносят ракетный удар. Но сегодня еще несколько раз были объявлены воздушные тревоги, когда поднимались в воздух самолеты Ту-22М3 и Мачулищи, и самолет, точнее на территории Российской Федерации, и в Мачулищах, это Белоруссия, поднимались самолеты МиГ-31 и самолет-разведчик А-50. То есть, видите, да, совмещается боевое применение авиации против Украины, против нас с вами, вместе с ложными посылами применения той же самой авиации по территории Украины. То есть мы не знаем, будет пуски ракет «Кинжал» или не будет. Но МиГ-31 взлетает, мы объявляем воздушную тревогу. Вот такой вот сегодня у нас день в плане воздушных тревог и нанесения ракетных ударов по территории Украины. Поэтому высокая угроза дальнейших российских авиационных и ракетных ударов по всей территории Украины сохраняется. На Волынском, Полесском, но на оперативных направлениях ситуация на Волынском, Полесском, Северском и Слобожанском направлениях без изменений. Признаков формирования наступательных группировок врага не обнаружено. Кстати, сегодня все резервы российской армии будут направлены на Донбасс, на восток Украины. География наступательных действий российских войск расширилась. Об этом тоже мы сегодня поговорим. Что касается севера и северо-востока, обстрелам подверглись районы 27 населенных пунктов. Это Черниговская, Сумская и Харьковская область. По оперативным направлениям, на Купинском и Лиманском направлениях враг имеет частичный успех в Гринниковке и взял под контроль лес возле населенного пункта Оскол. В лесах Кременной идут бои. Зафиксированы, кстати, там бои с переменным успехом. То есть мы контратакуем, российские войска пытаются наступать. И в районе Кременной, в лесах в районе Кременной зафиксированы сдача врага в плен и поражение вражеской техники. В том числе в районе Кременной был уничтожен боевая машина поддержки танков «Терминатор». Насколько я понимаю, это первый случай, который зафиксирован на видео с помощью дрона, как уничтожается вот эта боевая машина поддержки танков «Терминатор». На Бахмутском направлении сложная ситуация в Красной Горе. Там идут ожесточенные бои. Город под угрозой захвата российскими войсками. Но пока окончательно ситуация не прояснилась. На данный момент бои в городе Красная Гора продолжаются. Все городские штурмы в самом Бахмуте были отбиты нашими войсками, то есть линия фронта не изменилась. Наступление на Ивановское тоже удалось сдержать. Российские войска понесли тяжелые потери и откатились на исходные рубежи. То есть они сейчас на том месте, где мы их остановили вдоль трассы и на подходах к Ивановской, они остаются на тех же местах. На Авдеевском, Новопавловском направлениях попытка наступления
на Новомихайловку российских войск провалилась. В Марьинке активизировалась российская артиллерия. Это говорит еще о том, что это еще раз подтверждает, что Марьинка, центр города, находится под нашим контролем. Вчера я вам рассказывал, что они пытались работать из танков по нашим позициям в центре Марьинки. Успеха это не имело, не принесло. Сегодня российские войска отошли на исходные рубежи, которые занимали до этого, и в Марьинке. И сейчас по центру города работает российская артиллерия. Наша артиллерия ведет контрбатарейную борьбу. В общем, можно подытожить. Смотрите, еще добавлю, что от Сватова тоже в направлении Купянска попытаются начать наступательные действия российские войска. То есть география, линия фронта, на которой они наступают, она расширилась. От Кременной она увеличилась еще аж до Сватова. На всей линии Сватова-Кременная российские войска пытаются возобновить наступательные действия. Ну и в общем можно сказать, что основные усилия за прошедшие сутки вот на всей этой такой огненной дуге, да, уже от Сватова до Марьинки, до Угледара, надо отметить, вооруженные силы обороны Украины были сосредоточены на нанесении максимальных потерь российским войскам, то есть уничтожение живой силы и техники противника. Скажу так, что Угледар оказался самым таким эффектным, более 30 единиц техники. Мы полностью разнесли в пух и прах колонну бронетехники. Опять 155-я бригада морской пехоты Тихоокеанского флота попала под раздачу нашей артиллерии и мобильных групп. Расстрел был практически в упор, как с противотанковых ракетных комплексов, так и с помощью нашей артиллерии с применением высокоточных боеприпасов. Колонна была поймана на самом узком месте, на дороге, между минными полями и фактически расстреляна. Фотографии техники из-под Угледара уже теперь распространяются в соцсетях как вирусные. Ну, то есть в хорошем смысле этого слова, что с такой огромной скоростью. Есть уже критические выступления, очень болезненно, как всегда, реагируют российские социальные сети, клянут, на чем свет стоит генералитет. Мне напомнило это эпизод из фильма «Иван Васильевич меняет профессию». Да? Как же вы допустили, что Казань наша, или Казань взяли? Как же вы допустили? Вот здесь точно такое же. Но война есть война. Пришел враг на нашу землю, значит мы его уничтожаем. Причем всеми доступными силами и средствами, всеми доступными способами. И остается у нас с вами Запорожское и Херсонское направление. Здесь ситуация без изменений, она стабильна. Продолжаются обстрелы населенных пунктов на контролируемой нами территории на всю глубину досягаемости средств артиллерии российских оккупационных войск. Мы пытаемся вести контрбатарейную борьбу, отвечаем и тоже наносим огневое поражение тем объектам, которые разведаны нашей разведкой в глубине обороны и на переднем крае обороны российских оккупационных войск на этих двух направлениях. То есть здесь позиционные бои, перестрелки и артиллерийские дуэли. Далее, по общей ситуации, российские захватчики продолжают проводить фильтрационные мероприятия на временно занятой территории Херсонской области. Так, в городе Голая Пристань сотрудники ФСБ Российской Федерации проводят проверки документов и личных вещей местных жителей. Особое внимание уделяют телефонам. Они сейчас, я так понимаю, что опять возобновили вот этот тотальный контроль. Очень боятся, что местные жители будут сообщать вооруженным силам Украины о перемещении российских войск на оккупированных территориях, сдавать координаты целей и всего остального. Поэтому усилили такие фильтрационные действия. В целях восполнения потерь в населенный пункт Мирная Запорожской области российские оккупанты привезли наемников из так называемой частной военной компании Вагнера из числа завербованных
заключенных. Видите, Вагнер потихонечку передислоцируется с Донецкого направления теперь на Запорожское направление. Ну, посмотрим, что они там будут делать. Но усиление. В любом случае, это, кстати, говорит о том, что теперь вместо вагнеровцев они заберут пехоту. Из числа мобилизованных они заберут, скорее всего, на Донецкое направление. Значит, войск не хватает. Иначе бы такие перетрубации не состоялись на сегодняшний день. Это можно сделать такой вывод из озвученной мной информации. Авиация сил обороны за прошедшие сутки нанесла 18 ударов по районам сосредоточения личного состава, военной техники оккупантов и 4 удара по позициям зенитно-ракетных комплексов. Силы противовоздушной обороны за сутки сбили 3 беспилотника противника. По предварительной информации 2 типа Орлан и 1 беспилотник типа Орион. Это разведчики. Подразделения ракетных войск и артиллерии в то же время поразили 2 пункта управления врага, 5 районов сосредоточения живой силы врага, состав с боеприпасами и позицию ПВО противника. Вот такие вот военные новости или события произошли в Украине на всех оперативных направлениях и на линии фронта от Харькова до Херсона. Ну а мы дальше переходим с вами к военно-политическим новостям. И главная новость, на мой взгляд, за сегодняшний день — это пролет ракеты, 2 ракет точнее, по территории Молдовы и Румынии. 2 крылатые ракеты типа «Калибр», выпущенные из морских носителей, из состава Черноморского флота, залетели на территорию, залетели на территорию Украины, потом повернули через Молдову, зашли на территорию Румынии и повернули опять на территорию Украины. Об этом сообщали у нас средства информации, связанные с главнокомандующим вооруженных сил Украины генералом Валерием Залужным. Он тоже сделал, точнее наш еще пресс-офицер воздушных сил Украины Юрий Игнат тоже сделал об этом. То есть Украина официально заявила о том, что ракеты Российской Федерации зашли в воздушное пространство страны Молдова и страны Румыния. Причем подчеркнули, что Румыния является страной-членом НАТО. Соответственно, Молдова отреагировала на это. Да, они подтвердили пролет этих ракет и вызвали российского посла для дачи объяснений. И вручили ему ноту протеста по поводу данного инцидента. Ну, вы понимаете, что Российская Федерация — это как мертвому припарке. Вот, они выслушали и ушли. Но вот тут самое интересное началось с Румынии. Румыния официально не подтверждает информацию о пролете российских ракет на территории страны и отметила, что ракеты ни разу не пересекали воздушное пространство страны, добавив, что ближайшая точка траектории цели к воздушному пространству Румынии была зафиксирована на радиолокационных системах восточнее границы. То есть румынское Министерство обороны Румынии официально говорит о том, что ракеты не заходили в воздушное пространство, а повернули на север, восточнее границ Румынии. Ну и у нас, как всегда, начался ай-яй-яй. Где же НАТО? Почему НАТО? Смотрите, я объясню вам позицию Румынии. На мой взгляд, Румыния сделала все абсолютно правильно. Это может быть даже не мнение самой Румынии. Это мнение и позиция НАТО. Официальная позиция НАТО. Что делает Путин? Путину надо спровоцировать НАТО. Он постоянно, в ходе всей военной кампании, он постоянно делает какие-то действия, которые провоцируют НАТО. Помните инцидент с ракетами в Польше, вспомните инцидент с российским вертолетом в Эстонии, с залетом якобы в воздушное пространство, это тоже страна НАТО. И здесь теперь ракеты вроде бы как зашли в воздушное пространство НАТО. Ну давайте верим, я верю нашему главкому, и да, я считаю, что они там были, эти ракеты. Но что хочет Путин? Путин хочет, чтобы НАТО признало этот факт.
Если они признают этот факт, допустим, и скажут, ай-яй-яй, ракеты были в нашем воздушном пространстве. Путин скажет, ну покажите доказательства. И начнется переговорный процесс. Вот в этом суть этого всего. Затянуть НАТО в переговорный процесс напрямую с Российской Федерацией. В конечном итоге, начиная от рабочих групп, они выйдут куда? Правильно, на первые лица. То есть на Байдена, на Шольца, на Макрона, вот, на Сунака. И кто? Путин. Конечно, с мировыми лидерами на мировом Олимпе они решают глобальную проблему, что российская крылатая ракета своим крылом зацепила воздушное пространство НАТО. Ай-яй-яй. Либо, если, допустим, это один вариант, и второй вариант, ну в любом случае он Путина устраивает. Переговорный процесс с НАТО сразу же может привести к временному прекращению огня. Он скажет, ну мы же уже разговариваем, мы же уже вот в переговорах, давайте сейчас подождите, войну остановим и быстренько мы тут порешаем и договоримся. Это то, чему надо. Это вот, кстати, нарратив про 38-ю параллель, про корейский сценарий именно вбрасывается со стороны Российской Федерации. Я считаю, что это ИПСО чистейшей воды против нас. И он вбрасывается именно вот под такие мероприятия. А второй вариант, если бы, допустим, Министерство обороны Румынии, кстати, в Румынии расположена часть элементов системы ПРО в восточных границ НАТО. То есть там страны Балтии, Польша и Румыния. Там стоят станции слежения системы ПРО на стран членов НАТО, всего Альянса. Вот. Так вот, если бы Румыния, ну наилучший для Путина вариант, если бы, допустим, Министерство обороны Румыния сбило бы эту ракету. Ай-яй-яй, акт агрессии против кого? Российской ракеты. Что делает Путин? Путин обвиняет НАТО в агрессивных действиях. И что требует? Ну, и тут же заявляет, что, допустим, я мирный человек, я же миротворец, он же постоянно себя рисует миротворцем. Соответственно, что делаем? Садимся за стол переговоров. Надо переговорить, перетереть этот вопрос. Вот для чего это делается. Поэтому позиция Румынии абсолютно правильная. Я напомню вам слова президента Соединенных Штатов о том, что НАТО будет максимально дистанцироваться от этого конфликта. Это он сказал еще в самом начале массированного вооруженного вторжения России в Украину. Поэтому позиция НАТО такова. И на мой взгляд она абсолютно правильная. Надо не дать возможности Путину втянуть НАТО в эту войну. И вывести эту войну на ранг мировой войны. И следующая новость пришла из Польши. Наш президент Владимир Зеленский, завершая свое турне, первое зарубежное турне в ходе этой войны, как я его назвал, встретился еще с президентом Польши Анджеем Дудой. Встреча прошла в польском Жешуве. Мы знаем, что это город сегодня, это транспортный хаб для нашей страны по переброске грузов и товаров в Украину. Вот я так понимаю, что Анджей Дуда приехал именно туда, и они там провели рабочую встречу. Не сложно догадаться, что какой круг вопросов обсуждался: помощь Украине и взаимное сотрудничество двух стран. Так что я надеюсь, что и в этом плане мы получим позитивный результат со стороны Польши. Кстати, об этом скажу чуть позже. И вот как раз об этом, в том числе и о результате переговоров, надо отметить, что на сегодняшний день по ситуации с истребителями, с передачей нам боевой авиации, мы в принципе в большей степени просим истребители. Можно сделать такой общий вывод в результате, кстати, этого турне. Значит, нам готовы передать, Польша готова передать Украине, но не в первых рядах, а после того, как это сделают страны, у которых больше самолетов, или в составе коалиции. Словакия пообещала сделать все, чтобы предоставить нам истребители МиГ-29. Речь может идти об 11 или 12 самолетах. Это те самые МиГи, которые мы ждали еще летом. Вот они до сих пор нам не переданы. И сейчас
опять Словакия поднимает вопрос, что они готовы сделать все, чтобы их нам передать. Великобритания и Нидерланды не исключают оказания какой-либо военной поддержки Украины, в том числе и боевой авиации. Кстати, по-моему, если я не ошибаюсь, Нидерланды уже подтвердили, что есть просьба от Украины. Помните, они говорили, что мы готовы дать F-16, если такое предложение поступит от Украины. Предложение поступило. Можете не сомневаться. И Великобритания, я уже вчера вам говорил, что Риши Сунак после визита президента Зеленского отдал распоряжение министру обороны Великобритании подготовить предложение по возможности передачи боевой авиации от Великобритании Украине. Ну и Эстония, как всегда, наш большой друг и помощник, и премьер-министр этой страны Эстонии заявил, что если бы у нас были истребители, мы бы все отдали Украине. Они прекрасно понимают, что они могут оказаться на острие российской атаки в любой момент. Соединенные Штаты сделали заявление: номенклатура военных поставок Украине меняется, чтобы Украина вернула утраченные территории. Вот под этим словом «меняется», я так понимаю, в этом слове заложен смысл, что мы можем получить боевую авиацию или ракеты оружие дальнего радиуса действия, как говорил президент Зеленский в своем выступлении в Лондоне. Имеется в виду ракеты. Возможно, эта речь будет идти о ракетах Атакмс, которые может применять реактивные системы залпового огня типа Хаймарс. Глава Европарламента тоже призвала страны Европейского Союза дать Украине оружие дальнего действия и истребители. Вот такой можно сделать, смотрите, все. Соответственно, у нас на носу Рамштайн 13-14 февраля, кстати, уточнили, 13 появилось февраля в дате, раньше было только 14. Ожидается новый Рамштайн. То есть, я его уже называю, наверное, уже можно называть это антироссийской коалицией по предотвращению распространения российского фашизма на территорию других соседних стран. И вот этот Рамштайн вероятнее всего будет обсуждать поставки авиации Украины. В общем, истребители будут, вопрос лишь во времени. Я так понимаю, что вот это турне, оно фактически финализировало вопрос передачи авиации Украине. То есть на уровне глав государств вопрос передачи авиации решен. Кто, сколько, какой авиации и когда передаст, вот этот вопрос сейчас будет решаться кулуарно в каждой стране. И в ходе заседания Рамштайн 14 февраля в Брюсселе, кстати, в штаб-квартире НАТО планируется на уровне министров обороны стран коалиции провести это заседание. Вот там будет уже согласован общий план и оглашено официально о том, что нам будет передано вооружение. Какое, посмотрим по итоговому коммюнике этого заседания. Молдова. Довольно тревожные новости пришли из Молдовы. Там сегодня все правительство ушло в отставку. Премьер страны Наталья Гаврилица сказала, что правительство уходит в полном составе в отставку. Кстати, надо обратить внимание на то, что вчера, выступая перед европейским сообществом в Евросовете, президент Зеленский в своем выступлении отметил, что наша разведка перехватила план Российской Федерации по установке контроля над Молдовой и предупредил об этом молдавскую сторону с трибуны Евросовета, выступая там. Молдова вступает в новый этап, на котором приоритетом является безопасность, отметила премьер-министр, уходя в отставку. Скорее всего, будет попытка, используя пророссийские настроения в самой Молдове, будет попытка перезагрузить правительство. Почему? Потому что у них там все-таки правительство имеет очень большие полномочия в стране, как исполнительная власть. С тем, чтобы Молдову сделать максимально пророссийским государством.
Так что, ну, видите, не нытьем, так катанием, но Россия пытается раскачать ситуацию в Молдове, будет максимально использовать и возможности Приднестровья, оккупированных территорий Молдовы российскими войсками. Наше главное управление разведки примерно очертило контуры вот этого будущего или нарастающего, я бы уже так сказал, оно началось, большого наступления Российской Федерации на востоке Украины. Ну и общие контуры, обрисованные нашим ГУР, они выглядят примерно так. Ждать наступательных действий в первую очередь стоит на Донбассе, но это мы уже все понимаем. Я уже сегодня вам говорю и вчера, и сегодня уже говорю, что география или линия фронта, где наступление будет проходить, расширилась до Сватова. Возможно еще расширение до Валуек, то есть в сторону российской границы. Там они себя чувствуют более уверенно, потому что плечо подвоза ресурсов и личного состава и техники, то есть логистика там намного проще для российских войск. Далее, Путин отдал приказ полностью захватить Луганскую и Донецкую область к концу марта. Видите, мы говорили с вами, что до начала марта, а оказывается до конца марта, то есть у них есть 1,5 месяца на эти мероприятия, даже почти 2, сегодня всего лишь 10 число, еще 2 декады февраля у них есть. На территории Украины сейчас более 300 тысяч российских солдат, еще часть готовится и проходит обучение. Ну, мы с вами об этом говорили. У Российской Федерации появился новый термин «мясные атаки». Это говорит о том, что техники и вооружения катастрофически не хватает. Полки формируются не мотострелковые, а стрелковые полки. То есть на автомобилях подвоз личного состава, но при минимуме тяжелой техники и вооружения. Поэтому появляется термин «мясные атаки». То есть атаки без поддержки тяжелой техники. Ну и на пасашок, как всегда, изюминка, вишенка на торте, приготовил новость, что Италия и Франция готовы передать Украине систему противовоздушной обороны САМПТ, которая имеет название «Мамба». Об этом будет объявлено в ближайшие дни, заявила премьер-министр Италии Мелони. Благодаря этой системе наши бойцы смогут сбивать российские ракеты Х-22, одна из которых недавно прилетела в многоквартирный дом в городе Днепр. И погибли мирные люди. Ну что ж, вот такие вот военные и военно-политические новости произошли за прошедшие сутки в Украине и вокруг нашей страны. Я по традиции сделаю паузу. У вас есть время подписаться на мой канал, те, кто еще не подписан. У вас есть время поставить лайк этому видео, если оно вам нравится, чтобы его могли увидеть как можно больше людей. Ну и через некоторое время мы с вами продолжим. А продолжим мы, как обычно, по традиции, ответом на те вопросы, которые вы задали к предыдущим видео. И первым вопросом сегодняшнего дня будет следующий. Здравствуйте, что вы можете сказать про испытания нашей Богданы? С уважением, героям слава. Давайте напомним, что такое Богдана. Это колесная гаубица самоходная на базе автомобиля КРАС, 155-миллиметровая, полностью наша отечественная разработка. Так я скажу, что испытания уже давно прошли. Вы немножко, наверное, отстали. Дело в том, что боевое применение гаубицы, и это, скорее всего, были государственные испытания, было, когда мы освобождали остров Змеиный. Вот тогда гаубица Богдана, было даже видео в сети, оно, кстати, есть в сети до сих пор, как она ведет огонь, используя самые дальнобойные снаряды для того, чтобы достать до острова.
На сегодняшний день, буквально вчера или позавчера, появилась информация Укроборонпрома о том, что гаубица Богдана поставлена на конвейер. Начато серийное производство этих артиллерийских систем Богдана калибра 155 мм на базе совместно с одной из стран-партнеров. Естественно, по соображениям безопасности страна-партнер не называется, которая помогает нам в производстве этих гаубиц. Так что мы ожидаем в ближайшее время, мы ожидаем поступления этих гаубиц в ряды вооруженных сил Украины. Я так понял, судя по прошлым массированным атакам, они кидают шахиды и пару ракет для того, чтобы перенасытить наше ПВО, а потом стреляют большим количеством, но шахеды же мы сбиваем не ракетами ПВО. Так что же это им дает? Или я неправильно понимаю? Бажаю здоровья. Смотрите, вы все правильно понимаете. Ну, как вам сказать, тут логика такая, что они хотят лбом пробить стену. И несмотря на то, что больно, они продолжают бить. Вот такая логика, они не умеют по-другому. Это вот к вопросу о тому, могут ли они учиться или быть гибкими в ходе, на уровне стратегии, на уровне оперативного искусства. Ни о какой обучаемости, ни о какой гибкости военного руководства России речи не может быть. Поэтому они продолжают делать так, как они умеют. И мы получаем такой результат. Для нас это очень хорошо. Очень. Мы учимся, мы проявляем максимальную гибкость и поэтому встречаем во всеоружие даже массированные налеты российских ракет. Была новость, что оборонка наладила выпуск 120 миллиметровых мин. А что у нас есть для их доставки любым друзьям? Есть ли самоходные минометы или многострадальным молотом все и закончилось? Молот — это была наша украинская разработка 120 миллиметрового миномета. Ее хотели поставить на замену ПМ-120 1938 года образца, миномет 120 миллиметровый. Но, к сожалению, там очень непонятная история. 12 случаев было разрывов миномета или повреждений. В результате миномет этот убил и покалечил больше наших солдат, чем врагов. Он был снят с вооружения и запрещен к эксплуатации, во всяком случае, еще до начала этого вторжения. На сегодняшний день я не слышал, чтобы на линии фронта использовали миномет «Молот». Вынимают со складов, используют старые ПМ-38, полковой миномет 1938 года образца, 120 миллиметровый. У него, кстати, кованый ствол, и настрел там просто сумасшедший. Там, по-моему, даже больше 10 тысяч выстрелов он выдерживает настрела. Единственное, что он тяжелый. Что касается самоходных минометов и вообще минометов в рядах вооруженных сил, это, я сказал бы одним словом, это катастрофа. Их не хватает катастрофически. С минами тоже очень туго. Лимитированное количество мин выдают на день боя нашим подразделениям. Поэтому то, что наладили выпуск мин, это очень хорошо. Теперь главное, чтобы этот выпуск мин покрывал потребности фронта. Ну а количество минометов надо срочно увеличивать. Надо просить наших партнеров. И особенно я обращал внимание, и многие эксперты об этом говорят, что нужны самоходные минометы. Самоходные, чтобы они были на бронированной базе, были защищенные, приехал, отстрелялся и уехал. Потому что таскать, допустим, тяжелый миномет 120 миллиметровый, у него тягач штатный ГАЗ-66. Представляете, ГАЗ-66, вот этот шишарик, который пулей автомата простреливается насквозь, чтобы был в районе нулевой позиции, ну, у него максимум удаления там, километр от линии фронта. И таскал этот миномет в качестве тягача. Нет, это невозможно. Поэтому нужны самоходные минометы на бронированной базе.
И вот этому надо уделять сейчас надо уделять огромное внимание, потому что они нужны сейчас в оборонительной операции. Привет из Литвы. Вопрос. Когда артиллерия ведет огонь, в той местности летают самолеты? До какой высоты поднимаются артиллерийские снаряды, если угроза попадания снарядов в самолет или вертолет? Дякую за відповідь. Перемога буде України. Смотрите, снаряды могут подниматься на разную. Если мы используем мортирную стрельбу на полном заряде, то и до 5 километров может подниматься снаряд. Это как бы высота, а может и меньше километра подниматься, если настильная траектория на минимальном заряде, допустим, на минимальную дальность, там, на пару километров. Может всего лишь несколько сотен метров подниматься в воздух. Но я вам скажу, что встреча летательного аппарата и снаряда, наверное, 1 на миллиард. Поэтому, по теории вероятности. Поэтому летают, конечно же, самолеты над полем боя летают, а штурмовики еще и летают на минимальной высоте и летают вдоль линии фронта для того, чтобы прицельно наносить удары по позициям противника. Правда, сейчас это уже не применяется, но по тактике действия они должны так летать. Так написано в боевых уставах и в учебниках. Но жизнь показывает, что они применяются немножко со стороны. Но тем не менее они летают в зоне стрельбы артиллерии, спокойно летают. Еще раз повторюсь, встреча снарядом. Зенитное орудие выпускает сотни снарядов, чтобы попасть в самолет. Сотни. Так это специально наводят на самолет и стреляют, чтобы в него попасть. А артиллерия, еще раз повторюсь, наверное, 1 на миллиард. Вероятность того, что артиллерийский снаряд попадет в вертолет или в самолет. Олег Владимирович, что-то я не понял. Как это может быть, ракета просто пролетела сквозь воздушный шар? Она же в любом случае порвет его в клочья ударом. Или, по крайней мере, сделает в нем огромную дыру, и аэростат довольно быстро сдуется и упадет. Это все равно будет считаться поражением цели. Пусть даже и такой трудно распознаваемой на радарах, как аэростат. Дело в том, что вы, наверное, никогда... Вот обратите внимание, в тире, если вы возьмете лист бумаги и прострелите его из пистолета, дырка будет такая, как будто вырезали лезвием. Аккуратненькая, маленькая. Вот то же самое делает ракета. Ракета системы ПВО, как правило, сверхзвуковая. И представьте, на такой скорости эта ракета прошивает шар. Дырочка будет маленькая, как хирург сделал, ювелирная. Что на входе, что на выходе. Потому что скорость ракеты не меняется. И, соответственно, шар, да, это можно считать поражением цели, вы абсолютно правы. Но шар будет сдуваться медленно. Его не порвет в клочья. Вот если бы сработал взрыватель и ракета взорвалась внутри этого шара или рядом с этим шаром, то она бы из него сделала решето. Тогда он в лохмотья начал бы быстро снижаться и падать. Вот. А так нет, она вот как иголка его прокалывает и все, и летит дальше. В этом как бы и проблематичность. И это показывает практика. Это не я придумал, это показывает. Попробуйте вот с листом бумаги сделать такой. Чем быстрее скорость пули, тем будет аккуратнее дырочка в листе бумаги. Даже больше вам скажу. Помните, трагедия была в Броварах, когда упала ракета? И погибли люди. Так вот, там падала ракета .У. И там была головная часть, была весовой макет, то есть не боевая головная часть. Я служил тогда в Главном управлении ракетных войск и артиллерии, кстати, стоял оперативным дежурным в эти сутки, когда это случилось. Так вот, когда привезли фотографии с места падения ракеты, в бетонной плите крыши панельного дома отверстие ракеты было как будто вырезанное лезвием или скальпелем хирурга. Даже стабилизаторы были четко прорезаны, четко просматривались. Вот на самой большой скорости входа ракеты. Она не проломила плиту, плита осталась целая, сохранила свою форму, конфигурацию, но дырка была, как будто ее вырезали лобзиком. Так что вот то же самое происходит и в воздушном шаре. Поэтому он и не падает, и медленно падает, потому что дырочки маленькие, и гелий из него выходит медленно.
Е, Доброго дня. Дайте, будь ласка, відповідь на таке питання. Яке співвідношення в фінансах між обстрілами рашистів і наших пошкоджень інфраструктури? Тому що, на мій погляд, профана на стратегічному рівні це як в шахах міняти ферзя на слона чи коня. Це по максимуму. Дякую вам за інформацію. Івано-Франківськ. І чи не пора вже Раші відмовитись від тих повномасштабних обстрілів? Хоча зрозуміло, що їм приносить задоволення будь-які втрати з нашого боку. Дякую вам. Ну, на сегодняшний день я вам скажу, что это даже не размен на слона или на ферзя. Ферзя, точнее, на слона или на какую-то другую. Это уже, наверное, размен на пешку. Почему? Потому что вот нам было очень больно и очень плохо, когда были 1 октябрь, ноябрь месяц, когда был blackout, когда им удалось такими часто повторяющимися массированными ударами, помните, тогда было 100 ракет, было 90 ракет, 80 ракет, а у нас практически не было системы, ну, система ПВО была очень слабенькая. Сегодня 10 ракет из 70, ну чуть больше, 15% пролетело. Завтра это будет еще меньше. Мы научились вот смотрите, как сегодня раз и прошли, как только объявили воздушную тревогу, прошли аварийные отключения. Это еще увеличивает живучесть наших объектов. В плане того, что объект под нагрузкой это одно, объект без нагрузки это совсем другая степень поражения при попадании ракеты или шахеда. Понимаете? То есть мы научились этому всему. И на сегодняшний день скажу, что вообще ни в какое сравнение не идет по финансовым затратам, то точно. Но вы абсолютно опять же правы в своем вопросе, что россияне по-другому не умеют. Вот они как научены, пока будет хоть одна ракета, они все равно ее выпустят в нашу сторону. Как бы это дорого им ни было. Они последнее топливо зальют в самолет. Пилот, даже если будет больной или там раненый, они его все равно посадят за штурвал, скажут, Родина приказала, давай лети бомби. И он полетит и будет бомбить. К сожалению, такова ментальность, так они настроены на эту войну. Они настроены нас уничтожить. Вот я чем дальше, тем больше в этом убеждаюсь. Они там ни о каком прозрении на сегодняшний день, по-моему, речи быть не может. И поэтому эти обстрелы будут продолжаться. Вот сколько у них будет ракет, столько они будут продолжаться. Какое у вас мнение о внезапном обрушении мостов? Россия на сегодняшний день это империя. Наибольшая проблема всех империй являются большие длинные коммуникации. Если случайно одномоментно обрушится около 8 мостов по Транссибу, Транссибирская магистраль, и еще по 10 ЖД мостов на главных реках Российской Федерации, таких как Енисей, Обь, Дон, Волга, это может не только в требования независимости под имперских регионов России, но и затруднит доставку военной техники и снарядов на фронт. Ну, я вам скажу, что если произвести такую масштабную работу по одновременному обрушению такого количества мостов, это может привести к коллапсу вообще инфраструктуры Российской Федерации, к коллапсу инфраструктуры империи, Российской империи. Но если бы это было возможно. Теоретически это можно сделать. Практически я представляю какой-то колоссальный труд сделать обрушение. Тем более вы же не забывайте, что мосты относятся к стратегическим объектам. И они охраняются. А особенно после того, как был саботаж. Вот несколько месяцев назад был саботаж на железной дороге. Кстати, они даже на 5 дней остановили Транссибирскую магистраль. Там выводили из строя оборудование и приходилось управлять железнодорожным движением вручную. Вот. И ФСБ там кучу уголовных дел возбудила, кого-то они там ловили, не знаю, поймали или нет, таких сведений нету, но тем не менее.
А если мосты обрушить, то это будет очень и очень больно. Это будет коллапс транспортной системы. Ни о какой логистике тогда, конечно же, на линии фронта говорить не придется. Потому что пока они заменят это на автомобильный транспорт, пока они это все довезут, война к этому времени уже может даже закончиться. Привет из Германии, слава Украине. У меня вопрос. Если самолеты и летчики будут готовы, а танки еще не придут, авиация может работать при наступлении без танковой поддержки? Дело в том, что танки не поддерживают авиацию. Авиация поддерживает танки. Если не будет танков, то атака может состояться. Авиация будет поддерживать любую атаку. Будет атаку в пешем порядке, может поддерживать авиацию. Атаку на БМП, БТРах может поддерживать авиация. Атаку танков тоже может поддерживать авиация. Авиации все равно кого поддерживает. Была бы атака, она ее поддержит. Поэтому, со стороны танков для авиации вообще никакой поддержки не осуществляется. Что танки могут? Танки самолетам не помощь. Танки помощь это пехоте. А самолеты это зонтик для танков, прикрытие. Дополнительное прикрытие для танков. Так что тут немного все наоборот. Поэтому если самолеты придут, а танки не придут, хотя танки уже заходят, где-то там должны быть на подходе в Украину. Лидеры западных стран обещают, что в первых числах марта у нас уже будут уже танки в рядах вооруженных сил Украины. Так вот, если танки не придут, а самолеты придут, это будет только тяжело пехоте. Ей будет тяжелее вести наступательные действия. Без танков, без брони атака очень, очень тяжела, и она может влечь за собой большие потери. Чего бы очень и очень не хотелось бы. Добрый день. Сегодня во время ракетных обстрелов наблюдал работу ПВО. И возник вопрос, что это за небольшой белый след, похожий на облако, или зигзаг остается в небе. Смотрите, белый след в небе, как правило, остается от противоракеты, которую выпускает система ПВО. У них есть пороховой ускоритель твердотопливный, он дает такой пороховой след. А зигзаг или облако, зигзаг может быть, потому что в районе цели, когда ракета подходит к цели, она делает маневр. То есть она уточняет свою траекторию для того, чтобы перед тем, как попасть в цель. Поэтому вы после сбития можете наблюдать вот такой зигзаг. Если произошла детонация ракеты, точнее цели, то в небе может остаться белое облачко. Это след от взрыва вот этой самой противоракеты. Поэтому разные варианты могут быть. Если сдетонирует цель, то есть крылатая ракета, по которой стреляли, то тогда мы увидим такой огненный шар, разрыв будет в виде огненного шара и черного дыма, потому что тротил так всегда рвется. И, соответственно, он в небе он быстро переходит в серый цвет и потихоньку развеивается ветром. Картины можно наблюдать любые. Главное, чтобы финал этой картины был сбитие воздушной цели нашими системами ПВО. По поводу вертолетов, был вчера вопрос, я сказал, что они сейчас, скорее всего, не ко времени. И у нас очень большая опасность, я, кстати, вчера забыл сказать, что очень еще большая опасность для вертушек летать в нашем воздушном пространстве. Наши вертолеты ходят практически по земле, почти касаясь шасси либо верхушек деревьев, либо наоборот земли и прячась за деревья. За лесопосадки. Почему? Потому что нельзя дать стопроцентной гарантии, что за каким-то из кустов не будет сидеть враг с переносным зенитно-ракетным комплексом. Поэтому, такие как Black Hawk или Chinook, огромная цель, которая транспортник тяжелый, неповоротливый, груженный людьми и техникой, нет. Нет, это на сегодняшний день это высокая, очень большая опасность.
Поэтому, ну ладно, вот ваш вопрос. Зря так про вертолеты. Black Hawk и Chinook это впрямь транспорт. Но вот о передаче Apache речь идет. Боевой вертолет выносит пехоту, танки и опять же отдельный поток боеприпасов, которые со складов пока не уходили. Как вариант, в следующий пакет помощи от наших. Имеется в виду американцев, этот самый зритель из Соединенных Штатов, я так понимаю. Да, боевые вертолеты, Apache, пожалуйста, это я тут с вами абсолютно согласен. Во-первых, к ним очень много боеприпасов. Во-вторых, как вертолеты огневой поддержки, вполне возможно, что мы можем поднять этот вопрос. Но опять же, повторюсь еще раз, что сегодня довольно большая проблема с применением армейской авиации на линии фронта. Потому что плотность средств ПВО, как переносных, так и мобильных, там, тактического звена, она просто зашкаливает. Вы себе не представляете, сколько этих самых ПЗРК находится на линии фронта, сколько систем. Вы посмотрите, как только Россия активизирует свои действия своей авиации, мы сразу же начинаем ее сбивать. У нас там стоит все, дежурит и ждет только, когда кто появится в воздухе. Не знаю, як на рахунок випускати танки Пантера в Україні, але нам потрібно думати на перспективу, щоб не зник завод в Харкові. Можна випускати для власних потреб Леопард 2А6 чи 2А7. Ну вот, ну, я в принципе понял. Это вы имеете в виду, что немцы нам продадут лицензию на сборку танков Леопард 2 в версии А6 или А7? Ну так я в этом очень сильно сомневаюсь. То, что надо думать про собственные нужды, я с вами абсолютно согласен. Видите, немцы думают на перспективу. Они понимают, что будет перевооружение, масштабное перевооружение или полное перевооружение нашей армии на западные образцы. И опережая это событие, понимая, что тут будет очень большой, емкий рынок, они предлагают построить свой завод. Если мы действительно думаем о своем военно-промышленном комплексе и вот завод в Харькове не хотим убить конкурентами, такими как Rheinmetall, немецкой компании, то у нас надо думать не о сборке леопардов вторых на этом заводе, а надо думать о Булате и о Плоте. В наших версиях модернизации, причем уже надо будет думать, наверное, с конструктивным изменением этих танков, а такая возможность у нас есть, для того, чтобы они действительно стали современными, основными боевыми танками вооруженных сил Украины. И тогда завод имени Малышева будет иметь гарантированный государственный оборонный заказ. По-другому этот завод не выживет. Сегодня, даже вот после окончания войны, гипотетически предположить, что будут заказы типа таиландского заказа. Ну, Таиланд 49 машин. Для завода это ничто. Понимаете, это дай бог, чтобы хватило на зарплату. Я уже там о прибыли практически не говорю. Поэтому нам надо думать, чтобы этот завод получил оборонзаказ от государства и начал разработку и выпуск танков для собственных нужд вооруженных сил Украины. А уже с конкурентами, да, можно создать совместное предприятие на условиях, что это не будет составлять конкуренции для нашего завода. Вот. А допустим, хорошо, завод у нас, рабочая сила наша, совместное предприятие, но танки все уходят за пределы Украины. Или мы там снимаем в качестве прибыли, мы снимаем там какую-то часть танков и создаем какие-то подразделения на Пантерах, допустим. Такой вариант. Вариантов может быть миллион. Но нам надо думать прежде всего о своем заводе, конечно же. Скажіть, будь ласка, які шанси у ворога вийти на Покровськ, а також взяти в кільце Збройні Сили України у Донецькій області? І чи такий сценарій можливий? Дякую. Вероятность такого сценария существует.
И даже российское командование на сегодняшний день пытается его реализовать. Я уже вам говорил, что они пытаются продавить нашу оборону в направлении Кременная-Лиман и в направлении Клещиевка-Часов-Яр. И вот эти вот клещи они хотят замкнуть. И с окружением нашей группировки, которая находится от Сиверска до Бахмута. Вот. Но вероятность такая существует. Но реальные возможности на сегодняшний день, вот смотрите, мы уже практически третьи сутки сдерживаем натиск российских войск, и никакого продвижения ни на Часов-Яр, ни на Лиман на сегодняшний, в районе Кременной есть частичный успех, там одну лесополосу они у нас отбили. Но зато мы сходили в контратаку и забрали часть российских солдат в плен. Вот. То есть говорить о том, что завтра нет. И еще один момент хочу напомнить. Если вы обратили внимание, то в эту военную кампанию вот с 24 февраля по сегодняшний день окружений не было ни одного. Везде мы выходили даже были там же на Донбассе были случаи, когда мы пробивались. Да, было там локально российским войскам удавалось замкнуть кольцо, но наши войска выходили из окружения с боем, но выходили из окружения. А во всех остальных, это был единственный случай. А во всех остальных случаях наши войска уходили только после того, как возникала угроза окружения наших войск. Я думаю, так будет и далее, поэтому нету. Прорыв на Покровск, опять же, вероятность существует, но насколько она осуществима сегодня, очень сложно сказать. Думаю, что нам удастся удержать большую часть территории Донецкой области, которую мы удерживаем на сегодняшний день, и не дать России выполнить те планы, которые они себе наметили. Смотрите, показательным будет, ближайшая неделя покажет, вот с понедельника мы увидим с вами, насколько интенсивно будет натиск наступления российских войск, и будем понимать, каковы шансы у нас удержать эту территорию. Добрый вечер. Что вы думаете про самолет F-117 Stealth? Как бы он помог Украине? Где у него ракеты вообще? Вот второй день подряд попадаются вопросы про авиацию. Вчера СР-71 спрашивались. Это вообще не боевой самолет, самолет-разведчик. Я вам вчера рассказывал про это. Он давно на покой ушел. Дедушка. F-117 давно ушел на покой. Какой смысл про него спрашивать? Всего было выпущено 32 машины. На последний полет, последний раз этот самолет поднимался в воздух в 2019 году, если я не ошибаюсь. Да, по-моему, так. Сегодня все машины, которые остались еще там живые, в металле, находятся на базе хранения. В каком они состоянии, неизвестно. Никто даже не будет поднимать вопроса о том, что их сегодня надо восстановить, эти самолеты, и передать их Украине. Да, это был хороший истребитель, штурмовик дозвуковой. Он довольно неплохо себя показывал. В боевых действиях активного участия не принимал, хотя, в принципе, неплохо показал в боевых условиях. Сбитых там, по-моему, один или два самолета сбитых. Остальные там потери были машин в результате аварий и различных аварий, но не боевой обстановки. Вот. А так он списанный давным-давно, и он уже отправлен на хранение. Поэтому я даже не считаю нужным. Просто я вам показываю, что вы, если задаете вопрос, так давайте о живых самолетах, которые сегодня в строю, которые могут реально принести нам помощь. Тогда да, мы будем о них говорить, обсуждать их ТТХ, сравнивать и примерять их на наши воздушные силы. Так. Олег, здравствуйте. Мы с Украины, с Энергодара. Очень приятно. Количество военной техники Российской Федерации, окопов, рвов, зубов дракона с конца августа 22 по февраль 23 увеличилось в разы.
Трасса Е105 забита колоннами большегрузных военных строительных машин. Это видят украинские военные. Видят, что каждый день победа требует большего времени и сил. О каком лете вы говорите? Так я говорил, что вряд ли вообще Энергодар будут штурмовать наши воинские части. Именно вот в классическом понимании освобождать город боевыми действиями. Скорее всего, ситуация будет выглядеть таким образом, что наши войска будут наступать на юг, на Мелитополь и дальше туда на юг, на Перешейк или на Бердянск. И, соответственно, тогда Энергодар остается в окружении наших войск. И у Российской Федерации есть два варианта. Либо этот гарнизон погибнет в осаде, либо он сдастся. Либо он уйдет с угрозой, с прорывом нашими войсками линии фронта в Запорожской области и продвижением на юг. Российские войска просто будут вынуждены покинуть город Энергодар вместе с атомной станцией, чтобы не попасть в окружение наших войск. Вот вам и сценарий. Пусть там 3 ряда, пусть 5 рядов зуб дракона ставят, пусть роют окопы в 3 ряда, это их не спасет. Кстати, вот если вы уже написали из Энергодара, если вы нас смотрите и слышите, то я бы очень хотел услышать от вас, как от местных жителей, ведут ли строительные работы российские оккупационные войска подстанции возле электрической подстанции новой, большой, мощной возле атомной станции. Вот такой вот у меня интересный вопрос. Если есть такая возможность, напишите, было бы очень интересно узнать. Вот по поводу вчерашнего моего видео в оперативной обстановке я рассказывал варианты, точнее в ответах на вопросы я рассказывал варианты приближения нашей победы в войне. И там прозвучала такая фраза, что если мы выходим на Азовское побережье и начинаем освобождение Крыма, то Донбасс будет никому не нужен. Она звучала в контексте того, что российской стороне удерживать Донбасс теряет всякий смысл. Донбасс нужен Украине, и мы за него сражаемся. И сегодня мы сражаемся ценой жизни наших военных, наших волонтеров и вообще всей страны, которая помогает армии оборонять Донбасс. К сожалению, мы его сейчас обороняем, но настанет время, когда мы его будем освобождать. И границы 1991 года для нас есть святы и нерушимы. И Донецк и Луганск — это Украина, и они вернутся в состав Украины. В этом даже уже не сомневается никто на Западе. Не говоря уже, о наше население, мы все верим в победу, мы все верим в наши вооруженные силы. Кстати, по окончании войны, планирую поездку в Донецкую область, там недалеко от города Донецк. У меня есть такие надежды, надежды, и что после нашей перемоги съездить туда, в Донецкую область. Есть причины ее посетить. Так что сам жду не дождусь и стараюсь помогать как могу. Донбасс — это Украина. В чем причина, что Венгрия выступает против вступления Украины в Европейский Союз и передачи ей вооружения? Какие претензии у Венгрии к Украине? Наши поздравления господину Зеленскому с награждением французским орденом Почетного легиона. Скорейшей победы вооруженным силам Украины и мира всему украинскому народу. Бостон, Соединенные Штаты Америки. Смотрите, дело в том, что Венгрия, я бы не говорил о всей стране, хотя каждый народ достоин того правительства, которое он имеет. Но позиция вот в чем состоит. Венгрия интегрирована с Российской Федерацией, очень сильно интегрирована, экономика. Кстати, она даже
с Евросоюзом не так сильно интегрирована, как с Российской Федерацией. И за счет того, что Россия поддерживает экономику Венгрии, Россия коррумпирует чиновников Венгрии, политиков венгерских. И даже ходят слухи, что у Путина есть папочка с компроматом на премьер-министра Венгрии. Это, правда, слухи, они не имеют официального подтверждения, но таковые и есть. Поэтому он занимает такую жесткую пророссийскую позицию. Россия вкладывает в Венгрию сумасшедшие деньги, как официально, так и неофициально, раскладывая там пачки денег по карманам венгерских чиновников. И на сегодняшний день Венгрия напрямую получает российский газ. По нашей, кстати, газотранспортной системе получала. Вот. Венгрия получает напрямую российскую нефть. Естественно, цены, вы же понимаете, не рыночные для Венгрии. Россия строит в Венгрии атомную электростанцию. И Россия разжигает в Венгрии сепаратистские настроения по поводу тех регионов, которые находятся в составе Украины, но остались в наследство от Советского Союза. То есть Советский Союз по окончании Второй мировой войны произвел передел границ по собственному усмотрению. Поставил гарнизоны в странах Европы, Восточной Европы, которые он оккупировал. Ну и, естественно, немного изменил границы. Но, когда Советский Союз распадался, все признали границы 1991 года, в том числе и Венгрия. А сейчас Россия разжигает вот такие настроения в Венгрии, что они якобы претендуют на часть территории Украины, потому что там живут этнические венгры. Это везде так. В приграничных районах живут живут люди, которые этнически могут принадлежать к национальности соседней страны. Это нормальное явление во всем мире. И границы все были признаны. Но Россия отсюда и настроение. А теперь представьте, если руководство Венгрии имеет пророссийские настроения. Конечно же, что они делают? Они эти настроения разжигают среди своих граждан, среди своих избирателей. Кто-то это понимает, кто-то это не понимает. Но в большинстве своем всегда, как правило, народ верит своему руководству и идет за своими вождями, за которых он голосовал и которые им руководят. Недаром же я начал свой ответ с поговорки: каждый народ имеет то правительство, которое он заслуживает. Это мудрость, политическая мудрость, не помню, кто сказал из политиков, но тем не менее, она действует. Поэтому Россия коррумпирует чиновников и политиков в Венгрии, они разжигают сепаратистские настроения пророссийского толка и антиукраинские или украинофобские, если уже говорить таким витиеватым языком. Вот. И отсюда, соответственно, это же делалось не один день, и не вчера, и не сегодня это началось. Это идет уже довольно много лет, как минимум с 2014 года, это точно. Поэтому практически уже подрастает поколение, которое выросло на вот этих сепаратистских настроениях. Вот посему такие тяжелые отношения и посему. Представьте, теперь руководство Венгрии зависит и на взятках, и на компрометирующем материале. Соответственно, Путин манипулирует венгерским руководством как в кукольном театре, дергает за ниточки. Куклы так ему послушны, и мы верим простодушно в то, что куклы могут говорить. Вот это о венгерском руководстве политическом на сегодняшний день. Ну что ж, на этом, наверное, вопросную часть на сегодняшний день мы закончим. И у нас остается с вами третья часть нашего видео. Это комментарии, пожелания и приветствия, которые вы написали к предыдущим видео. Итак, первым комментарием или первым приветствием сегодняшнего дня, комментарием будет следующее. Путин не превращал россиян в фашистов. Он создал условия, при которых россияне сами сняли с себя маски нормальных людей и показали свое истинное лицо. Следующее. Доброго вечора. Дякую за інформацію. Щирі співчуття Туреччині. А тим, хто за
по ребрикам не дочекаєтесь. У вас все попереду. Ви зможете нас зрозуміти, коли у вас будуть лунати сирени і почнуть гинути мирні люди. Слава Україні, слава нашим захисникам, слава нації. Писец Российской Федерации. Ну, вот такой вот комментарий. Я сам крымчанин, но я давно переехал на континентальную Украину. Желаю своим землякам пережить все то, что мы тут пережили. А плюс вы еще и предатели. Ялта, 7-я школа, привет. По поводу английского. Не забываем, все началось с колонии Великобритании, крупнейшей в мире империи. В англоязычных странах крупнейшие деловые центры. И еще один фактор. Развитие технологий, новые изобретения. Кто что изобрел, тот своим языком и назвал. Имея специальный чемодан для справления нужды, человек сумел обделаться с ног до головы. Редкий талант, самородок. Вот такой хороший комментарий. Я уже сама не замечая хожу и напеваю украинские песни с украинским текстом. Само собой выходит. Здесь запеть могу где угодно, при людях. Настолько вы сроднились. Я в ужасе от войны и дикой депрессии. И даже представить не могу, как же сейчас трудно украинцам. Ведь им в миллион раз тяжелее. Судя по имени, и точнее по нику вашему, вы, скорее всего, житель Израиля. Поэтому, видимо, так вам понравились наши українські пісні. Доброго вечора. Стосовно тимчасово окупованої Васильівки, в оперативній інформації з'явилася інформація, що окупанти грабують усі будинки і вивозять до Російської Федерації. Ми також спостерігали це у місті Херсон. І тут через деякий час орки покинули його. Чи не може це бути ознакою, що південь України може дуже швидко деокупований, і вони поспіхом сподіваються награбувати якомога більше. Сподіваємося, що контрнаступ Збройних сил України пройде так, як ми його плануємо. І ніхто нам не завадить досягти мети. А саме перемога України. Слава Україні, слава Збройним силам України. Ну, будем надеяться, что так оно и будет. В памяти человечества Российская Федерация навсегда останется в одном ряду с нацистской Германией. Это уже никому не изменить. Да, это правда. Здравствуйте, я из Казахстана. Недавно начал смотреть ваше видео. У меня есть один истории. Пожалуйста, прочитайте, если будет возможность. В прошлом году, в марте месяца, я был в гостях у друга. Сидели, говорили про войну в Украине. Я предложил помочь деньгами. У нас в Казахстане много волонтеров, которые помогают Украину. У меня двоюродный брат был знаком один из них. Мы с другом решили отдать часть своих зарплату. Старший сын друга, ему 8 лет, заходит в комнату и отдал мне обувную коробку. И говорит: отдай детям Украины. Я слышал, у них нет мамы. Я сначала не понял. Оказывается, он копил деньги, чтобы купить велосипед. Я, 32-летний мужик, еле как сдержал слезы. Дорогие украинцы, большинство казахи поддерживают вас. Сожалею, у нас тоже хватает коллаборанты и манкурты. Но мы понимаем, ваша победа спасет большинство постсоветских стран от агрессии России. Верим и ждем победу Украины. Вот такое пожелание из Казахстана. Точнее, даже целая история, целый рассказ. Украина, Грузия с вами, грузинский народ с вами. Здесь речь не идет о пророссийской, коррумпированной и коллаборационистской власти. Украина скорейшей победы. Слава Украине! Госсекретарь Блинкен. У США нет цели уничтожить Россию как государство. Цель США состоит в том, чтобы нанести поражение российской армии на поле боя в Украине. Чтобы план
Путина по захвату Украины потерпел крах. Постскриптум. Россияне, раздуплитесь, почитайте правильную историю Великой Отечественной войны. Без поддержки Соединенных Штатов и Англии никогда не победил бы СССР фашизм. Никогда. Не верьте в брехню, которую вливали 70 лет. А сейчас эти две страны поддерживают Украину. Хорошее пожелание, будем надеяться, что начнет доходить. Сплоченность Запада произошел благодаря стойкости и героизму украинского народа и умелым боевым действиям вооруженных сил Украины. Под Угледаром терпит катастрофу 155-я бригада морской пехоты Тихоокеанского флота Российской Федерации. По какой-то причине они перепутали Тихий океан с украинскими степями, где их перемололи на фарш. Десятки единиц подбитой техники, горы трупов, а на России радость и призывы положить еще больше. К сожалению, да. Ну что ж, вот на такой мажорной ноте, на ноте наших побед, пусть маленьких, тактических, но все равно побед, мы закончим наше сегодня с вами видео. Я благодарю вас за ваше внимание, что вы досмотрели до этого момента. Огромное спасибо спонсорам канала и тем, кто поддерживает канал. Также напоминаю, не забывайте подписываться на мой канал и ставить лайки. Тогда это видео смогут увидеть как можно больше людей. Ну а мы с вами продолжаем верить Вооруженным силам України. Перемога за нами. Слава Україні!